经历。 Громадське працює зараз в Донецьку і проїхало на шахту імені засядька відомо, одну з найбільших. І хочемо зараз тут поспілкуватися з людьми, які працюють. Ми знаємо, вийшли зі зміни. Ми спілкувалися без камери, нам розказували багато про непідтримку Євромайдану. Трошки складно зловити людей на вулиці, які би готові були спілкуватися на камеру, але будемо пробувати. Пояснюємо, що хочемо почути їхню думку насправді просто те, що думають вони. Мы из Киева приходили. Хотим узнать, что на Донбассе думают про Майдан. На самом деле, вот такие люди, как вы, которые работают на шахте. Ну, что, вот? что там собрались бездельники, которые не хотят работать. Их кормят бесплатно там все. Вот и все. Надо работать. Донбасс настроен на работу, по месту работы. Работать, зарабатывать деньги. Они а болтаться вот там уходить, засирать Киев. Нет, она по что происходит в Донецке? Нет, что вы думаете о том, что происходит в Киеве, о Евромайдане? Что происходит? Дурдом. <с? <с?> Ничего не думаю. Ну, вы смотрите телевизор? Нет. Ну, знаете. Так вы знаете, что происходит Слышал, в Киеве? Слышал, да. И что? Ничего не могу сказать. У нас зарплату не платят, а вы нам Майдан. Да, На Майдан поехали. Если так на Майдане заплатят. Кому да, дал? мы из Киева приехали. На что жаловаться? Да, то есть на что жаловаться? Потому что деньги нам не платят. Как давно? Зарплату. Ну, уже полтора месяца, почти два задержка. Вот мы знаем, что в Донецке, в принципе, не поддерживают а то, что там не, мне это не надо. Вы заплатите самое главное зарплату. Мне все равно вступим мне в Евросоюз. Не вступим, не в спрашиваем. Здравствуйте. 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 Вы, Вы за правое дело приехали воевать. Хотим узнать еще, какие да, у вас проблемы. Проблемы. Зарплату не дают проблемы только. Да, не дают. Вовремя не платят, обижают. Как обижают? Ну так, два месяца нет зарплаты, нечего есть. Он ботинки уже подошла, протертая. Не за что купить даже ботинки. И что делать? Ну как что делать? Вы Радуматься, руководство отдуматься и подумать о том, что мы тоже люди, как они, да. хотим есть, хотим во что-то одеться, чтобы не гряко вам да, ходить. Добрый, Добрый день. Добрый. Здравствуйте. Мы из Киева, громадское телебачение, приехали узнать, что происходит в Донецке, какие настроения. Вот вышли, конечно же, приехали на На... Проходите. Про... Пройти можем? Да, пожалуйста, не будем. Мёртвить. Хорошо, спасибо. Как можно вас? Я правда не ну, Для начала вы представьтесь. Я зараз. Наталья Гуманюк, журналист. Мы Диден, уже А можно удостоверение? Конечно. Павло Евгеньевич, это вы? Так, це я, будь ласка. Проходимо? У мене не зовсім так покажуть такий порядок. Ви скажіть, будь ласка, щоб ми правильно, компетентно спілкувалися, так? Да? І ви назвали теж ваша посада. Я так розумію, що ви один тут з керівників шахти, так? Якщо я буду розмовляти російською мовою, це не дуже вас заскочить. Ми а люди говорять це? нам взагалі. Будемо спілкуватися. Тією мовою, яка зручніше для спілкування. Так. Запитати, що тут люди думають про там, події, останні політичні, про Євромайдан, тому що знаємо, що тут підтримують, ну тобто інші підтримують більша підтримка, наприклад, партії регіонів. Але звісно, ми знаємо, що Донбас, край шахтарський, шахта засядька, відома шахта. Ось прийшли, але нам сказали, що у вас тут зарплати не платять вже другий місяць. Ну вопроси, звісно, сьогодні на предприятии в зв'язку з виплатою заробітної плати стоят остро. И проблема сегодня в том, что, к сожалению, мы вынуждены констатировать, что проблемы с реализацией угольной продукции не существуют сегодня. Если в текущем году мы имели возможность реализовать полностью весь объем продукции, который производили, учитывая то, что предприятие работает сегодня очень плохо, поэтому, наверное, реализовали весь объем продукции. На следующий год, с начала года, мы планируем спуском нового честного забоя, что должно произойти буквально в течение 3-4 дней, увеличить объем добываемого угля, соответственно, выпуска угольного концентрата, который для нас является товарной продукцией, увеличить объем ее реализации. Нас никто не спонсирует, нам никто не оказывает никакой поддержки. И всю жизнь предприятие работало за счет тех средств, которые зарабатывали своим трудом. К сожалению, сегодня мы немножко говорится, с боем, этим вызваны частично те проблемы, которые существуют. На вашу, на вашу шахту? Напрямую. Прежде всего, Для мы говорим о том, я хочу высказать свою точку зрения, мы говорим, что многие поддерживали подписание ассоциаций. Я привык поддерживать то, что я видел и то, что я знаю, то, что я читал. Я, к сожалению, хочу отметить, что многие сегодня поддерживают то, что они не видели в глазах. И прежде чем принимать какие-то решения, для этого должно идти, я считаю, детальное обсуждение, по крайней мере изучение тех документов, о которых идет разговор. И так далее, и так далее. А про Союз документы вы ознайомлены, вы читали? Я сегодня говорю, что я привык поддерживать и говорить о том, о чем идет разговор. В отношении таможенного союза, о котором много говорится, у нас сегодня есть целый ряд документов, которые уже действуют между странами, которые входят в содружество независимых государств. Вы, наверное, это помните. Ну, Таможенный союз ⁇ это следующий этап его развития. Ведь если сегодня мы, образно говоря, закроем предприятие, поедем на Майдан, мы завтра приедем, ну, ей совсем нечего будет. Надо заработать, надо произвести товароматериальные ценности, их реализовать. То, о чем мы говорили. И тогда уже принимать решение. Люди на, вот, на Майдан в поддержку партии регионами курса президента ездили? Я не знаю, может кто-то и ездил. Предприятие к этому отношения никакого не имело звонили когда в штаб партии региона да. говорили что несколько поездов нанимали. ну может быть может быть человек который на выходные если у него есть возможность и он готов пожалуйста сегодня если у меня допустим были бы нормальные два выходных я бы реально имел такую возможность собраться и поехать допустим день два побыть на майдане или побыть там на митинге у Мариинского Ну, я вам сказала, що предприяття робота круглосуточно, тому тим більше є дуже багато віще, вопросов, які треба рішати. Спершу на камеру не дуже хотіли з нами розмовляти, але коли зайшла мова про зарплату, яку тут два місяці не виплачують, люди заговорили, що Майдан їх не турбує, а ось зарплатня так. І ось до нас одразу вийшов генеральний директор шахти, який запросив до Кабінету, пояснив якісь економічні складнощі, що працюють над цим питанням. Ми поспілкувалися. Вже після цього почали знову говорити з людьми, які знову ж таки не дуже охочі говорять на камеру, але пояснили, що Донбас працює. Ось а люди, які стоять на майдані в Києві, зокрема ті, хто нам це сказали, от вони не ем, лінуються. Ось таке було загальне наше враження на шахті засядька в Донецьку. А ми далі будемо спілкуватися з різними людьми.